прокурором. Вань Бах! Вань Бах! Вань Бах! Вань Бах! Мы просим спуститься губернатора к народу. Просим, чтобы губернатор пришел и рассказал, что согласно статье 119 Конституции Украины он делает для своего народа, для жителей Черкас. В статье 119 написано, что органы местных администраций обязаны смотреть за додержанием Конституции Украины и других законов Украины, а также прав и свобод граждан. Шановный губернатор, я обращаюсь к вам. Я Лысак Олег Александрович, глава организации работодателей Черкасской области. Обращаюсь к вам и говорю, что вот этих людей ограбила власть. И прокуратура покрывает грабителей. Прокуратура фальсифицирует криминальные справки полгода находитесь на этой должности. И мы очень хотим, чтобы вы рассказали нам, как вы боретесь с коррупцией в органах власти. Мы просим вас спуститься к людям. Следующей нашей акцией мы едем на улицу Банковую в Киев. И будем там требовать отставки губернатора, отставки прокурора области и прокурора города.